Как известно, нет такого взрослого, который в новогодние и рождественские праздники не чувствует себя ребенком. Наряженная елка, запах мандарин и особая волшебная атмосфера способны вернуть нас в детство. Незаурядный способ поддержать праздничное настроение как у детей, так и у взрослых в святочные дни предложили своим посетителям сотрудники военно-исторического музея в Кобрине. Театрализованный вечер, состоявшийся в одном из выставочных залов Суворовского дома, объединил почитателей интеллектуального отдыха. Гремели все новогодние праздники, и Кобринский музей решил предложить своим взрослым посетителям немножечко отдохнуть от утренних елок, от многочисленных поздравлений Деда Мороза и предложить им такое совершенно нехарактерное для нас мероприятие – посиделки у камина. Мы назвали это мероприятие именно так. Окунуться в атмосферу XVIII века и узнать о традициях празднования Нового года и рождественских праздников в те самые старые времена. Послушать под треск дров в камине трогательные истории, стать участником викторин и задать свои вопросы очень неожиданному персонажу вечера смог каждый гость Суворовского дома. Коллаборация сотрудников и посетителей музея принесла взаимные приятные впечатления. Дебют, можно считать, прошел очень удачно, потому как, в принципе, взрослая публика, она ничем не отличается от детской аудитории, и также хочется чуда, хочется чего-то необычного, поэтому те семьи, которые к нам приехали из Бреста, из Минска, они остались очень довольны, с удовольствием участвовали в викторинах, разных заданиях, о которых бы не хотелось сегодня рассказывать заранее. Мы приехали с Украины, мы живем в городе Днепропетровске, сейчас находимся в городе, не сейчас находимся, а проживаем в городе Бресте временно, и приехали на экскурсию в город Кобрин. Да, пришли с ребенком в музей имени Александра Васильевича Суворова. Очень понравилось, очень шикарный вечер. Да, мы украинцы, но выучили колядку на белорусском языке. Сможешь? Учора з вечора засвятила зора, зора засвятила, свет звеселила, свет звеселился, Христос народился. Семен, как тебе мероприятие, на котором ты сегодня был? Хорошо. Что тебе понравилось больше всего? Загадки, что я умела их рассказывать. Увлечь и заинтересовать не только взрослых, но и маленьких посетителей военно-исторического музея помогло и второе мероприятие, прошедшее в этот день. Представление под светом Вифлеемской звезды кукольного театра Батлейки познакомило малышей с историей Рождества Христова и традициями его празднования. Сотрудники музея с помощью рукотворных кукол на 2 ярусах Батлейки, созданной народным мастером, резчиком по дереву Владимиром Чеквиным, разыграли для малышей чудо рождения малыша Иисуса. Несмотря на то, что представление рассчитано на маленького зрителя, готовиться пришлось по-взрослому. Работаю уже больше 20 лет, но такое представление у нас впервые. Мы очень долго думали сделать батлейку. Это было непросто, потому что профиль у нас военно-исторический. И пришлось мне, Ольге Геннадьевне Денисюк, ходить. Мы ходили в храмы, мы смотрели представления. В общем-то, в храмах при воскресных школах есть люди, которые действительно знают, как правильно, профессионально это сделать. Поэтому мы, конечно, советовались с профессионалами. Нестандартная, на первый взгляд, задумка сотрудников военно-исторического музея нашла отклик в детских сердцах, а миниатюрные куклы, перемещающиеся по деревянному коробу, дополнили праздничный колорит святочных дней, оставив у ребят массу положительных эмоций. Кирочка, ты первый раз пришла смотреть вот такое театрализованное представление в Батлейке? Да, я пришла в первый раз. Какие у тебя впечатления? Мне очень понравилась эта батлейка. А что тебе больше всего понравилось? Мне понравилось, что все люди хотели посмотреть Иисуса. А за куклами интересно было наблюдать? Очень интересно. Стать участником посиделок у камина или посетить представление кукольного театра Батлейки может любой желающий. Коллективные заявки принимаются до конца января. Цена билета символическая, а вот эмоции нереальные. Наталья Луговкина, Анна Крупская, Антон Луговкин. Новости недели. Кобрин.